Знаете ли вы, что препараты многие от кашля на самом деле для кашля? Давайте разберемся в механизмах действия препаратов, которые, как обещает реклама, помогают прекратить кашель. Всевозможные растительные препараты обладают отхаркивающим действием. Они усиливают выделение мокроты, таким образом кашель усиливается. Муколитики– это препараты, которые разжижают мокроту, увеличивают ее количество, помогают отхаркиванию. Опять же, для кашля при применении таких препаратов может усиливаться кашель. Поэтому совершенно логично, что мы не ждем прекращения кашля при начале приема этих лекарств. Кашель может стать сильнее, и это далеко не всегда говорит о ухудшении. Любые лекарственные средства должен назначать врач. Берегите себя и не занимайтесь самолечением.